Вася, скажи честно, ты опять ничего не выучил? Почему выучил? А почему я этого не вижу? Потому что... Что? Анна Петровна, тут такое дело. Какое дело еще, Вася? Да понимаете, вчера я как пришел после школы домой, сразу сел за математику. Я ведь знал, что вы меня по-любому спросите, потому что у меня 2 двойки. Да, и? Ну и вот, сажусь за учебник, начинаю читать, а в это время кто-то за моей спиной как завоет. Я оборачиваюсь, смотрю, а никого нет. Ну, я надеюсь, ты разобрался с этими звуками? Разобрался он. А тут занавеска как заколышется, как маханет. Повинуйтесь моей воле! Крыты. А вдруг не врет? И тут я вспоминаю, что какая-то тетка в телевизоре рассказывала, что у нее происходили точь-в-точь те же самые вещи, как и у меня. Вроде к ней являлось привидение. Да-да. Я тоже ее видела. И только я об этом подумал, как ко мне навстречу выплывает незнакомый дядька, огромный такой, под потолок. И он в меня пальцем как... Шарацус, эредарский повелитель Пылающего легиона! Секунду я понял, что привидение пришло теперь ко мне. Ты, Васенька, садись. Но глупо же это Анна Петровна верит во всякую чепуху. Ха-ха! Золотая легендарная карта! Мне еще не хватало. Да что же это такое? Кто здесь шалит? Привет! Мы без тебя скучали! Нет! На помощь! Вы только посмотрите, кто пришел! Кто вы? Что вам от меня надо? Я тебе сейчас дам, кто я. Меня вообще вчера здесь не было. Если ты еще раз втянешь меня в свое вранье, скажешь, что это я не даю тебе учиться, черепушку-то я тебе оторву. Понял ты меня? Понял.